день благодарения за дар божественной любви, за воду, хлеб и за спасение. Благодарим от сердца мы. Это Он повелел, чтобы солнце, как прежде, светило, чтобы продолжилась жизнь на земле, чтобы небо дождином залило. Это Он, проявляя любовь, урожай нам послать постарался, чтобы фрукты мы кушали вновь, чтоб без хлеба народ не остался. Слава Богу звучит над землей, Он достоин один поклонения. Мы от сердца прославим Его нашим дружным и радостным пением. Я смотрю вокруг на моря, леса, цветы. Я смотрю на мир, который создал ты. И мне не понять, как ты мог все так создать, как придумал столько красоты.
день жатвы, день благодарения, за дар божественной любви, за воду, хлеб и за спасение. Благодарим от сердца мы. Нет слов, что выразить признание за множество заслуг Его, за утешение, сострадание и милость Бога самого. За постоянную заботу и попечение о нас, за все великие щедроты, что мы имеем всякий час. Пусть сердце боится слою, ее достоин Бог один, за то, что дивно мир устроит, что ольше жизни властелин. Своим он приготовил, дети, на небесах чудесный дом, что может лучше быть на свете, а как же мы сейчас живем? Готовы ли в любое время предстать пред Господом земли, или не посильное нам бремя, чтоб жизни Богу угодить? Пускай Он каждому поможет пересмотреть земную жизнь. Быть может, грех нам душу гложет, и мы не знаем, как спастись. Бог покаяние принимает, и сердце убелить готов. Пускай душа к Нему взывает, пока звучит Господень зов. Он может скоро прекратиться, поэтому не опоздай, спеши, душа, в мольбе склониться, чтобы обрести небесный рай.